Всех поздравляю с 8 марта. Сегодня у нас, хотя снежное утро, но все равно праздник. Начался 8 марта. Всех женщин поздравляю с 8 марта. Вот такие тюльпанчики, кому мимозы, разные цветы. Всех с праздником. И все цветы люблю. Я люблю все цветы живые, и роскошные, и луговые, алым цветом влекущие розы, и пушистую ветку мимозы, и застенчивые голубые, в тишине незабудки лесные, и веселые колокольчики, ярко-желтых кувшинок бутончики, белоснежные дивные лилии. Грациозно, изящные, милые и чудесные первые нежные, чуть раскрывшиеся подснежники, и красного шелка тюльпаны, и белых ромашек поляны, и полные страсти пионы бордовой поэзии волны. Цветов на земле миллионы, и каждый прекрасен бесспорно. Это вечной природы душа дарит нам любовь, чуть дыша. Еще вот такое стихотворение. Букет из бархатных тюльпанов огнем горит в душе моей. Цветы любовного дурмана, дыхание сказочных полей. Пожар волшебной, сильной страсти цветет в волнующей груди. Я жду тебя в твоей власти, томлюсь желанием, приходи. Это у меня были давно написаны стихи, но сейчас в праздник 8 марта всем хочется женщинам любви, конечно же. Как женщин всех преображает любовь. Ни сна, ни отдыха не знает любовь. Любимая, и ты красива, и на душе весна. Нет никого тебя счастливей, ты больше не одна. Всем желаю счастья женского и любви, радости. Всего самого лучшего. С праздником!